Ты когда-нибудь чувствовал, что твоя жизнь проходит зря? Большинство людей чувствуют себя полностью потерянными и обреченными, в то время как у других происходит что-то хорошее, только чтобы отвлечься от повседневной скукоты. Слушай, я понимаю, что жизнь может быть очень сложной, и найти правильное направление непросто. Но в то же время я хочу, чтобы ты знал маленький секрет. Такова реальность. Если ты растрачиваешь свой потенциал впустую, ты жалкий. Потому что человек, который тратит свою жизнь впустую, предает самого себя. Именно поэтому мы обсудим 7 привычек, которые изменят твою жизнь к лучшему. Номер 1. Глубокое мышление. Большинство людей живут как обычные NPC. Они слепо следуют тому, что говорит им система, и в итоге оказываются в бесконечных крысиных бегах. Неудивительно, что они чувствуют себя обреченными. Система, матрица, как бы вы это ни называли, не была предназначена для того, чтобы заставить вас реализовать свой внутренний потенциал. Она создана, чтобы потреблять вашу жизненную энергию. Чтобы полностью изменить свою жизнь, нужно осознать несколько важных вещей. Сядь в тихой комнате и убери подальше телефон. Это будет только отвлекать тебя. Будь мужчиной, присядь на минутку и подумай обо всем, что происходит в твоей жизни. Подумай о текущем направлении в жизни и о том, где ты окажешься, если продолжишь идти по этому пути. Кем ты хочешь стать, какой жизнью ты хочешь жить и, наконец, что нужно, чтобы добраться туда. Глубоко задумайся на мгновение. Звучит безумно, но если ты просто сядешь и подумаешь, то уже сделаешь больше 80% людей. Большинство людей настолько увлечены знаменитостями и социальными сетями, что их мозги просто плавятся. Они не способны просто сидеть в тишине и глубоко размышлять. После того, как ты закончишь, не хватай сразу телефон. Возьми лист бумаги или дневник и запиши важные мысли, которые у тебя только что возникли. Теперь, когда у тебя есть ясная картина, ты можешь начать работать над планом, потому что цель без плана – это просто желание поработать над планом. Тебе нужно снова вернуться к глубокому мышлению. Тебе не нужно делать все это за один день, но убедись, что ты каждый день уделяешь время тому, чтобы просто подумать и потом записать свои мысли. Ты можешь подумать, что это какая-то ерунда или это просто трата времени, но величайшие люди в истории человечества всегда оставались со своими мыслями наедине. Они листали ленту в ТикТоке, поэтому если ты не считаешь себя мусором, тогда начни делать сегодня, и без головы на плечах ты никуда не денешься. Номер 2. Действовать, а не думать. Это может показаться противоречащим тому, что я только что сказал, но слишком много размышлений приводит к бездействию. Чрезвычайно важно все обдумывать, но многие используют размышления как возможность избежать действий. Большинство людей только анализируют, но слишком трусливы, чтобы выполнять. Не будь клоуном, который не принимает меры. Твои мысли должны превратиться в реальность. Действия всегда должны следовать за мыслями. Номер 3. Сбросить мертвый груз. Большинство парней окружены счастливыми посредственными людьми. Людьми, которые ничего не делают из своей жизни и рады утащить тебя за собой. Если тебя окружают мертвые неудачники, ты далеко не продвинешься в жизни. Не будь дерзким и не думай, что ты исключение из этого правила. Держать вокруг себя людей мертвым грузом – это все равно, что водить машину с включенным ручным тормозом. Послушай, именно мелочи, которые делают и говорят люди из твоего круга, могут сдерживать тебя. Ты слишком много работаешь? Или почему ты так много ходишь в зал? Ты пробуешь себя в чем-то новом? Зачем тратить время впустую? Это может показаться незначительным, но это психологический способ остановить твой рост. На тебя накладывают заклинания, которые замедляют развитие. Будь безжалостен с людьми, которые накладывают ограничивающие чары. В тот момент, когда люди будут шутить о твоих целях или советовать тебе перестать так усердно работать, скажи им, чтобы они никогда не повторяли эти слова. Если люди вокруг тебя не подбадривают и не помогают тебе расти, самое меньшее, что они могут сделать, это заткнуться и ничего не говорить, чтобы не сбить тебя с курса. Номер 4. Жизнь продолжается. Мир никогда не останавливается, чтобы подождать тебя. Даже если ты подавлен, разорен или лежишь в больнице с ампутированными обеими ногами, жизнь всегда продолжается. Если ты не будешь двигаться вместе с ним и не достигнешь того, чего хочешь, ты останешься позади. Поэтому независимо от того, через что ты проходишь, всегда прилагай ежедневные, последовательные усилия для достижения своих целей. Номер 5. Агрессивная благодарность. Я всегда говорю, что благодарность – это сила, но люди никогда не понимают, что я имею в виду. Благодарность – это не просто то, что заставляет тебя чувствовать себя хорошо. Это гораздо больше. Слушай. Пока я могу двигаться, я не могу потерять форму, потому что считаю неблагодарным портить свое тело. Я всегда буду следить за тем, чтобы оставаться физически сильным и в хорошей форме из чистой благодарности.
Это всего лишь пример, но ты можешь применить его к чему угодно в жизни. Постарайся искренне быть благодарным от всего сердца. Подумай о том, какие возможности тебе дарованы, и теперь пойми, что крайне неблагодарно пренебрегать этими благами и растрачивать свою жизнь впустую. Ты должен быть искренне благодарен и готов отплатить за свои благословения тяжелой работой каждый божий день. Номер 6. Измени свое окружение. Я много раз менял окружение в своей жизни, и я могу сказать по опыту, что это имеет огромное значение. Видишь ли, внесение изменений в твою среду может облегчить выполнение правильных действий без необходимости в мотивации. Но поиск правильных людей – это как прогулка в лабиринте с завязанными глазами. Я могу лишь направить тебя. Если ты живешь возле тренажерного зала, это очень просто начать ходить в зал. Если ты находишься в деловой среде, в окружении предпринимателей, тебе становится легче зарабатывать деньги. Настрой свое окружение так, чтобы принимать наилучшие решения. Таким образом, ты можешь настроить себя на то, чтобы практиковать лучшие привычки. Это может быть непривычно, если ты никогда не делал этого раньше, но тебе просто нужно преодолеть этот дискомфорт. Мир больше, чем твой родной город, и рост никогда не приходит в вашу зону комфорта. Номер 7. Здоровые отношения с деньгами. У большинства людей нездоровые отношения с деньгами. Это приводит к тому, что они постоянно ломаются. Некоторые люди даже ненавидят богатых людей или считают деньги злом. Это механизм преодоления собственного непонимания денег, таких как мужественность, женская природа и все остальное. Деньги – это то, о чем ты должен узнать больше. Просто знай, что очень важно развивать свою финансовую грамотность, если ты хочешь подняться по жизни.